через... Пускаю. Готовься выключать, если следи за тем, чтобы выключить. На всякий случай. Сколько? 5 ампер. 5 ампер, да? Что-то, в общем. Что-то похожее. Движок, в принципе, прохладный. Че бы еще такое сюда засунуть, блядь? Руток в десятку засунуть. Вот этот. Ой, блядь, славно. Блядь, славно, это десяточка, блядь. Хорошо, браш, блядь. Не хочет. Сейчас я их расплюсну, чтобы она влезла. Смотри за током. Такие на пике, да? Да. Пусть поработает, а мы сейчас глянем еще на это. Обмотка из современных такой. А мощность нигде не... Трояк, вот на паспорт. Паспорт. Паспорт, трояк, а как вот решили, если там, если это заводской, то все правильно. Ну, какие-то наподобие, наверное, если я, конечно, это 12, если я, наверное, 16 засуну. Смотри, блядь, нагрелась от вальцовки, нагрелся. Температура градусов, наверное, 45. Горяченький прям. Ну, такой приличный. Приятно. Ну, что я тебе хочу сказать? Штука, конечно,
такая какая-то интересная, да? Тоже неплохо. Должна же она что-то приносить. Блин, не выдерживает. Какая там толщина? 16. 14. Блядь, посыпал его немножко. Я отключу, если что. А? Отключу, если что. Ну ты смотри, да, ты давай отключай, если что. Стоп, тормози. Он там, говоришь, показал себя 18. Ну, в принципе, что я тебе хочу сказать? Я так понял, что он устраивает. Насколько он как бы долговременно готов в режиме в каком работать.